Расскажу вам одну историю из жизни. Вы можете верить в это, можете нет, но мы втроем, я, мой муж и ребенок 10 лет, жили в квартире, где раньше жили папина мама, моя бабушка и папина сестра. Папина мама умерла в 1987 году, а папина сестра в 2001. Все они умерли в этой самой квартире. И вот мы сделали своими руками ремонт и переехали жить в эту квартиру. Все было нормально года 2, и вот однажды перед самым Новым годом у нас приболел ребенок. Стал кашлять по ночам. Надо заметить, что кровать у него была двухъярусная. То есть внизу был стол с полками, наверху само спальное место, куда надо было залезать по лестнице. Мы легли спать, выключили телевизор, но уснуть так и не удалось. Сын стал кашлять все громче и громче. И вдруг ему в ответ раздались стуки в стенку, которая была между комнатой и кладовкой. Тихие, ненавязчивые. Мы подумали, что это мы мешаем соседям спать. Но такие ночные стуки стали продолжаться теперь каждую ночь. Как только мы ложились спать и выключали свет. Ляжем спать в 10, постучат в стенку в это время. Ляжем в 12, начнет в это время. Как будто кто-то подсматривает, легли мы или нет. Сила стуков в стену тоже набирала обороты. Если сначала это были тихие, то спустя 3 дня это были уже более четкие и громкие стуки. Как будто кто-то кулаком стучал или молотком со всего размаху. Были еще звуки, как будто кто-то шлепает рукой по обоям. Самый неприятный звук. Еще был звук, как будто кто-то кувалдой долбит по стене. Спать невозможно. Однажды, не выдержав, вызвали полицию. Приехали ребята, обошли всех соседей сбоку, снизу, сверху. У всех слышны стуки, но тише. Ремонт никто не делает. После ухода полицейских кто-то невидимый застучал в стену сильнее и изощренней, как издевался над нами. Новый год уехали встречать к родителям. Стуков в ту ночь не было, как потом сказали соседи. Вернулись под утро, легли в 4. Только все выключили, несколько стуков в стену над кроватью ребенка. После этого дня 3-4 стуки повторялись каждую ночь с разной интенсивностью. Мы сами обошли всех соседей еще раз. Да, все слышат. Но, как выяснилось, самые громкие стуки именно у нас в квартире. А в ночь с 5 на 6 января случилась самая страшная ночь. Стуки из стены начались ровно в 12, они становились все громче и громче. Наличники на двери, примыкающихся к стене, прыгали. Кровать, на которой лежал ребенок, подпрыгнула и тряслась. С потолка падала штукатурка. Затем с полок на кровати начали падать книги. Кровать сильно качалась. Из стены как будто кто-то бил кулаком или кувалдой. Все это происходило на глазах моих и моего мужа, ребенка и почти всех соседей, которые, не спавшие из-за страшных стуков, пришли к нам в квартиру, чтобы своими глазами все это увидеть. Объяснений происходящему мы не находили. На всякий случай прочли молитву, обрызгали кровать святой водой, хоть бы что. Да и кот у нас был в это время в квартире, он тоже никак не реагировал. До 4 утра кровать вместе со столом и стена с потолком сходили с ума. Мы не спали, нервно дежурили на кухне. Потом все смолкло, соседи разошлись. 2 ночи стуков не было. А через 2 дня ночью умер мой папа. И мы сразу же вспомнили, что на том месте, где стояла кровать ребенка, раньше стояла кровать, на которой умерла папина мама. А на стене висел ее старинный портрет, как раз на том месте, откуда шли стуки. Портрет позже мы нашли в кладовке рядом с комнатой. Что это было? Моя бабушка приходила за моим папой? Или просто меня предупреждали о его смерти? Какое есть объяснение этому?